Здравствуйте. Мы продолжаем серию передач газеты «Фармацевтический вестник» у редакционного камина. И сегодня мы на площадке 10-го международного форума «Что происходит на фармацевтическом рынке России», организованного Информ-Медиа, проводим интервью с президентом, соучредителем, сооснователем и совладельцем компании «Активный компонент» Александром Семеновым. Добрый день. Также с нами в студии находится ведущий обозреватель газеты Елена Калиновская. Здравствуйте. Александр, вот хотелось бы поговорить по более глобальным вопросам, нежели чем мы обсуждали в прошлый раз, в последний раз, когда мы с вами проводили интервью, а именно по трендам, проблемам и возможностям фармацевтического рынка, как вот видится отсюда, из этой точки во времени. И мой первый вопрос касается Минздрава, касается ФЗ-61 и тех дополнений и изменений, которые планируется в него внести, и в частности то изменение, которое требует от компаний-производителей лекарственных препаратов во время подачи документов на регистрацию того или иного лекарственного препарата, ГЛС, подать также документы, подтверждающие, что интеллектуальные права на этот препарат не принадлежат третьему лицу или согласие этого третьего лица. И вот так как активный компонент, компания, известная как один из крупнейших производителей именно субстанций для лекарственных средств, как вы думаете, и какова ваша позиция? Коснется ли это субстанций? И если коснется, то будет ли это проходить в тех же рамках, в которых и касается лекарственных средств, в том числе гармонизации с законодательством, нормотворчеством в рамках ЕАЭС? Да, мы недавно узнали про эту норму, про этот проект изменений к 61-му ФЗ. И, если честно, Герман, были встревожены этим проектом изменений. С одной стороны, вы абсолютно правы, эта норма затрагивает лекарственные препараты, там ничего не говорится про лекарственные средства, к которым относится активная фармсубстанция. Но вместе с этим мы с вами знаем, еще несколько лет тому назад, если ты хотел зарегистрировать готовый лекарственный препарат, еще до истечения срока патентной защиты, у тебя такой возможности не было. Ты должен был дожидаться окончания патентной защиты, только потом запускать регистрацию. Очень хорошо, что несколько лет тому назад эта норма отменилась. И, соответственно, мы имеем возможность, мы как российский фармрынок, как компания, работающая на этом фармрынке, регистрировать лекарственные препараты еще до окончания патентной защиты, но не запускать эти препараты в обращение. То есть дожидаться своего часа, как, в общем-то, поступают многие дженериковые компании во всем мире. Безусловно, вот такая норма, когда компания-заявитель лекарственного препарата, который делается, ну, например, из субстанции активного компонента, выходит на стадию регистрации того препарата, который еще не дошел до окончания патентной защиты, либо действующего вещества, либо самого лекарственного препарата, и обязана давать некие пояснения. Особенно меня вот удивила, поразила норма о том, что необходимо предоставлять согласование патентодержателю. Но мы понимаем, да, что, мягко говоря, шансов немного на получение такого согласования. На мой взгляд, отбрасывает отрасль на несколько лет назад и, безусловно, затормаживает процесс ввода новых лекарственных препаратов. Ну, то есть, если раньше новый препарат мог выйти на рынок в день или на следующий день после окончания патента, то теперь только на следующий день после окончания патента начнется процедура регистрации, которая займет несколько лет. Ну, знаете, я много лет работаю на российском фармрынке и руководствуюсь принципом, что выживают только параноики, да? В самом хорошем смысле этого слова. И понятно, что, возможно, все на самом деле не так. Вот мне некоторые из коллег рассказывали, что ничего страшного, это просто некая справочка, которая прикладывается к драг-мастер-файлу, и
Там ты просто описываешь нынешнюю ситуацию. Никто тебя не будет блокировать на этапе начала регистрации. Но мы решили, что лучше узнать эту информацию, получить обратную связь от первого лица, и направили соответствующие запросы и от имени активного компонента, и от имени Евразийской фармассоциации, куда мы входим, в Минздрав. Но пока ответов мы не получили. Ну, ждем. Надеемся, что все-таки здравый смысл возобладает, и если это просто некая справка, это одна история, а если благодаря этой справке будут блокироваться именно процедуры регистрации, то, конечно же, это крайне печально, на мой взгляд, неправильно, и это однозначно история, которую лоббируют, видимо, держатели оригинальных препаратов. Будем надеяться, что будет все-таки здравый смысл восторжествует. Мы в любом случае получим ответ, мы люди настойчивые. Хорошо. Александр, ваша компания, и в том числе и все другие участники рынка, ждут вступления с 1 января постановления 1289, которое даст преференции, поправки вступят в силу, которое даст преференции препаратам, произведенным в России по полному циклу, включая субстанцию. Но при этом решающее слово должно сказать Минэкономразвития, насколько я понимаю. Министерство финансов. Финансов. Есть ли уже вот какие-то параметры, какой будет эта преференция, чего бы вам хотелось? Да, и сардоническая усмешка заиграла на моих устах. Вы знаете, я бы хотел сказать несколько слов об этом замечательном постановлении. На моей памяти, я на фармрынке работаю уже, дай бог памяти, 24 года. Это, наверное, самая долгоиграющая история, которую так активно обсуждал весь фармрынок. И причем у меня сложилось такое ощущение, что уже какой-то 4-й год, да, заканчивается обсуждение, от темы начали немножко морально уставать, ну, как-то уже не камильфо ее опять поднимать, опять обсуждать, ну, вроде бы, все понятно. 25% преференции, все хорошо. Дмитрий Анатольевич Медведев 12 мая подмахнул, наконец, эти изменения. Ну, дело за малым, чтобы теперь Минфин после огромной работы Минпрома доработал это постановление до надлежащей стадии и запустил. Если честно, в мае мелькнуло некое облачко на синем небе, потому что там мы подумали, Минфин уважаемая организация, но достаточно ли они разбираются во всех нюансах этого постановления. Но все-таки все пребывали в оптимизме в отношении того, что 1 января не за горами, мы точно дождемся. Могу сказать, что обратная связь контрагентов как российских, так и зарубежных очень большая. Вот мы на следующей неделе едем на CPHI в Мадрид, и у нас просто 3 дня подписания договоров, контрактов, трансферов технологий именно с прицелом на то, что определенные субстанции имеет смысл локализовать в России. То есть мы находимся в очень тесной связи со многими нашими иностранными партнерами, как производителями активных фармсубстанций, так и производителями готовых лекарственных средств. Но буквально недавно мы получили информацию, что же нас ожидает в рамках данного проекта, и опять по своей старой доброй традиции направили запрос, уж простите, Дмитрию Анатольевичу Медведеву, в аппарат правительства, поскольку он подписывал данные изменения, от имени активного компонента, и, надеюсь, скоро направим от имени Евразийской фармассоциации. Нам непонятно 2 момента. Первое. 25% преференции, как выясняется, дается не от начальной цены контракта, которая, в общем-то, тоже появляется не с потолка, это некая средневзвешенная цена позиции, с которой начинаются торги, а от конечной цены. Ну, понимаете, да, мы с вами изучали в начальной школе арифметику, когда 25% от 100 рублей – это одна история, а если там компании в азарте доторговались до 50 или до 10 рублей, то другая цифра. Ну, соответственно, на мой взгляд, это, конечно, уменьшает инвестпривлекательность данного постановления. А вторая история еще более интересная. Если внимательно прочесть сам текст постановления, а мы вместе с нашими юристами, не только с нашими, сделали это просто досконально, дословно, то выясняется следующий парадокс. Данная преференция 25% вступает в силу только в том случае, если иностранная компания пришла участвовать в этих торгах
Ну, такой, знаете, иностранец-самоубийца. Он понимает, что он не выиграет. Ну, вот пришел, да. Вот, его отсекли, и только тогда именно два оставшихся представителя в торгах, один из них российский, который с иностранной субстанцией, а другой российский с локальной субстанцией, разыгрывают вот эту преференцию. Только при таких вот уникальных условиях преференция действует. Если вдруг иностранца нет, не действует. То есть если два игрока пришли наши, у одного есть субстанция, у другого нету, это не будет работать. Если, повторяю, если читать буквально, это именно так. Причем мы сначала не поверили, мы получили обратную связь от многих уважаемых и российских производителей, и юридических департаментов этих производителей. Нам никто не подтвердил обратное, в том числе и в Минпроме. Ну, Минпром, мне кажется, тоже немножко устал от этой истории, поэтому вот мы хотим получить обратную связь, получить ответ, потому что, на мой взгляд, это странно. Да? Вот именно такая история. А вдруг не придет иностранец? Потому что скажет, что в этом нет никакого физического смысла для него. Ну, конечно, если он видит двух подавшихся россиян, то какой смысл приходить вообще в эту игру? И вы знаете, вот в рамках Петербургского экономического форума у нас была очень интересная дискуссия вот в конце мая этого года. И там некоторые чиновники высказывали недовольство, когда мы обсуждали вопрос создания единого органа управления фармрынком, государственного органа, ну, по примеру FDA, например. Этот пример, он, на мой взгляд, однозначно показывает, насколько такой единый орган управления нам необходим. И я, уж простите меня за, может быть, минутку рекламы, но я думаю, что на базе Минпрома точно можно создать такой управляющий орган, который бы снимал вот эти вот странные когнитивные диссонансы при запуске подобных постановлений, поскольку видно, что логика трех подразделений, принимающих активное участие в создании данного постановления, Минпрома, Минфина и ФАСа, диаметрально противоположная. То есть надо просто понять, что же мы хотим. Каким-то образом развивать российскую фарму в плане производства локальных фармсубстанций. Или экономить деньги бюджета. Или создать условия полной конкуренции, а-ля там середина 20-х годов, середина 20 века. Да. Надо определиться, что мы мы хотим сразу, в этом и проблема. Так не бывает. Когда все сразу, это просто шизофрения. Надо выбирать что-то одно, тогда ты будешь достигать цели, достигать успеха. Окей, давайте еще усложним уровень обсуждения и вопроса. И раз уж внутри одной страны у нас возникает сложность по согласованию и трактовке того или иного документа, давайте взглянем на ближайшую перспективу. Это когда фармрынок и в том числе активные субстанции окажутся в едином рынке ЕАЭС. Вот вообще там как регулируется, как должны или как вы ожидаете, что будет регулироваться регистрация субстанций в рамках единого рынка ЕАЭС? Насколько мне известно, согласно постановлению от 16-го, если не ошибаюсь, года, в рамках ЕАЭС регистрация субстанции не предусмотрена, и компания-производитель субстанции разрабатывает соответствующий мастер-файл, и с этим мастер-файлом производитель готового лекарственного препарата выходит на уровень регистрации именно готового лекарственного препарата. Ну и, в принципе, это нормальная практика, вполне себе мировая практика. Другое дело, что гармонизация наших законов, она явно назрела, и, на мой взгляд, мы немножко запаздываем. Вот у нас был тоже очень яркий прецедент, уже поделюсь. Есть достаточно свежее постановление Минздрава о ввозе интермедиата, я не буду его называть, для производства одного очень такого хорошего, популярного в России иммуностимулирующего противогриппозного препарата. Его производит несколько зарубежных компаний на территории Российской Федерации, у которых есть заводы, и планируют производить российские компании. Соответственно, активный компонент хотел и хочет стать первым производителем активной фармсубстанции. Это интересная, инновационная штука. Мы поставили схему синтеза, но один из ингредиентов входит в список прекурсоров.
у активного компонента есть лицензия на право использования прекурсоров, мы проходим проверки всех соответствующих государственных органов. И по российскому законодательству мы имеем право ввозить и обращать данный интермедиат как прекурсор, если содержание активного вещества не более 40%. Мы ориентировались на это постановление. Оказывается, кроме него еще есть постановление ЕАЭС, о котором мы просто не знали, о том, что можно ввозить такой прекурсор, но только с содержанием не более 15%. Соответственно, вот сейчас мы находимся в состоянии выяснения отношений с Пулковской таможней, на которой задержан груз. Ну, мы эту историю в итоге выяснили. Мы сейчас получаем в срочном порядке лицензию в Минпроме на право ввоза этого продукта. Но, конечно же, это административный штраф и огромная потеря времени. Понятное дело, что таможенные брокеры должны теперь смотреть одновременно и российское законодательство, и евразийское законодательство. Не дай бог, что упустишь. Но, на мой взгляд, назрело время привести все это к единому знаменателю. То есть таможня сейчас смотрит и не пускает именно по ЕАЭСовским документам? Таможня смотрит, мне кажется, по принципу, вот где более жестче, там мы и остановим от греха. Ну, они, может, тоже... У нас нет претензий к таможне. Вот я их прекрасно понимаю. Наш генеральный директор недавно встречался с начальником Пулковской таможни, излагал наши аргументы. Все понятно. Но, к сожалению, на мой взгляд, именно наши законодатели немножко опаздывают в вопросах гармонизации. Ну, понятно, что если выходит какая-то более жесткая норма, хотя если подходить к этому вопросу серьезно и щепетильно, то ввозить субстанцию вот для производства этого продукта в Россию тоже невозможно, потому что там действующее вещество больше, чем 15%. Вот если таможня будет с очень серьезной такой позиции подходить к этому вопросу, то несколько предприятий просто остановятся. Я поэтому и не делаю сейчас антирекламы этого продукта. Но, на мой взгляд, разумно найти какое-то компромиссное решение и известить об этом рынок, чтобы не попадать в такие ситуации. Ага, понятно. Ну, а давайте еще шире взглянем. Мы посмотрели ситуацию в России и специфику, тонкости, связанные с ЕАЭС. Давайте взглянем на мировой рынок производства активной фармацевтической субстанции. Не секрет, что из-за нормальных, так скажем, требований к защите и экологии, грязные, старые и ненадежные предприятия там, в Китае, может быть, в Индии, они закрываются, остается меньше производств, которые более новые, более, так сказать, безопасные, но при этом это приводит к росту стоимости субстанции, поставляемой, ну, как минимум из Китая, да, во все страны мира. Вот вы как российский производитель крупнейшей субстанции активной, вы как это рассматриваете? Как возможность для вас растущую или как в том числе угрозу и для вас, и для производителей ГЛС в том смысле, что мало будет, или точнее мало, а значит дорого будет где брать субстанцию для лекарственных средств? У нас интересный разговор получается от узкого к широкому, да, все более и более мы в мировое пространство уходим. Вы знаете, я думаю, что это одновременно и возможность, и угроза. Безусловно, китайское правительство очень круто взялось за своих производителей не только активных фармсубстанций, но и химических интермедиатов. И мы знаем о фактах закрытия целых провинций в Китае, которые не соответствуют новым экологическим нормам, которые внедрены в Китае с 1 января 2018 года. И, безусловно, российский фармрынок, может, еще не до конца прочувствовал эту историю, ну, потому что у всех есть страховые запасы субстанций, но цены на целый ряд популярных субстанций поползли вверх именно в долларах,
И, безусловно, это сказывается на рентабельности, в том числе на конечной рентабельности производства готовых лекарственных препаратов. Мы, безусловно, стремимся каким-то образом диверсифицировать наших поставщиков и получать продукцию не только из Китая, но и из Индии, из других точек земного шара. Но, безусловно, определенные сложности есть. Жалко, что не получается договариваться о создании таких кластеров по производству химингредиентов, химинтермедиатов в России. На мой взгляд, это было бы крайне востребованным. Если мы посмотрим с вами, программа 2020, конечно, во многом позитивна была, но в ней был прописан отдельный раздел в плане производства активных фармсубстанций. И этому вроде бы уделялось достаточно много времени. Если мы с вами пересчитаем компании, которые производят активные фармсубстанции или производство полного цикла в России, вот на пальцах двух рук мы точно их уместим, разместим. На мой взгляд, необходимы определенные стратегические системные стимулы, чтобы такие компании появлялись, в том числе создание базы как вот этих самых интермедиатов, химических реагентов. У нас до смешного доходит изопропиловый спирт надлежащего качества мы приобретаем у компании LG Chemicals, да, знаете, которые телевизоры делают. Они еще и вот это вот поставляют. Потому что не найти в России надлежащего качества изопропилового спирта. Если химики есть в зале, они понимают, что в общем-то, это достаточно простая история. Хоть самому запускай. Хорошо, обязательно. Прислушаемся. Поэтому, на мой взгляд, повторюсь, это и возможности, и угрозы одновременно. Мы стремимся сейчас переходить на взаимодействие с индийскими компаниями, которые поставляют интермедиаты. Мы открыли фронт-офис в Индии, и достаточно неплохо это у нас получается. Вот как-то так. А какие-нибудь ингредиенты вы покупаете в России? Вот что-нибудь хотя бы? Да, какие-то покупаем, но в основном это реактивы, которые мы используем при производстве активных фармсубстанций. Именно интермедиаты покупаем, но в крайне ограниченном количестве. Просто не найти. Мы даже, я могу сказать больше, мы организовывали круглые столы на базе Минпром, мы собирали каких-то производителей, и даже нам там кивали головами, говорили, да, попробуем что-то сделать. Но пока, мягко говоря, не очень получается. Видимо, им нужны объемы для начала гарантированно. Без комментариев. К вопросу о рентабельности производства фармсубстанций, насколько цена наших фармсубстанций конкурентна по сравнению с другими странами. И вот у нас в скором времени фармрынок ожидает новую методику ценообразования. Говорят, что у нас очень должны снизиться цены. Вот в этом плане на вас есть какое-то, там, допустим, давление со стороны производителей готовой лекарственной формы о снижении цены? Вы знаете, такое давление есть всегда, и это нормально. Мы давим на поставщиков интермедиатов, на нас давят поставщики, заказчики наших активных фармсубстанций, на них давят дистрибьюторы и аптечные сети, соответственно. Понятно, что нет шансов приходить и говорить, мы вот российские, мы ваши родные, поэтому берите у нас по более дорогой цене. Всегда есть отношение цена-качество, и мы должны быть конкурентоспособными. Так как мы поставляем субстанции практически во все ведущие компании России, вот уже там за рубеж выходим, и более того, у нас в этом году прошло несколько международных аудитов. Вот на следующей неделе к нам французская компания, одна известная, приезжает на 3 дня. Мы очень надеемся, что мы будем поставлять не только на российские заводы, которые принадлежат иностранным компаниям, но и выходить на экспорт непосредственно. Вот Российский экспортный центр сегодня говорил о их прекрасных планах, просто вот мне хочется поаплодировать. Сколько там, 2,8 миллиарда, да, собираются отгружать? Просто поможем, чем можем, хотя, в общем-то, наверное, не очень большим объемом, прямо скажем. Вот. А возвращаясь к вопросу о рентабельности. На мой взгляд, производство активных фармсубстанций в России, если вы уходите в стадии синтеза и все более и более глубокие стадии синтеза, это вполне себе рентабельная история, но понятно, должна быть, во-первых, очень компетентная команда, которая умеет это делать. И с этим есть определенные проблемы. Мы химиков собираем не только по России, но по всему там, ближнему и дальнему зарубежью.
И, к сожалению, вот адекватных кадров из наших профильных вузов мы не получаем. Хотя, на мой взгляд, уже не только назрела, а перезрела необходимость открывать профильные кафедры именно химического синтеза. С другой стороны, мы абсолютно конкурентны с точки зрения labor costs, с точки зрения затрат на заработную плату. Тот же самый Китай, который, например, лет 10 тому назад сильно отличался в меньшую сторону, выиграл за счет дешевизны своей рабочей силы, сейчас переплюнул Россию. Там технологии, адекватные специалисты на заводах стоят дороже, чем в России. В Индии примерно столько же. И поэтому, на мой взгляд, нет никакой разницы. Мы абсолютно конкурентоспособны по издержкам и абсолютно конкурентоспособны по цене. Понятно, что есть некий эффект от масштаба. Чем больше у тебя производства, тем ниже у тебя себестоимость. Но вот мы надеемся, когда достроим наш большой завод, в первую очередь в 2019, вторая в 2020 году будет запущена, мы станем еще более конкурентоспособны. Будет масштаб. Да, будет больше объем. Сейчас мы, к сожалению, не справляемся со всеми заказами, которые к нам приходят. Спасибо большое. Я напомню, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня в этой студии на базе информедиа конференции «Что происходит на фармацевтическом рынке России» был президент компании «Активный компонент» Александр Семенов. Спасибо большое. Спасибо. Ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Елена Калиновская. Спасибо. И я, главный редактор газеты, портала и телевидения «Фармацевтический вестник» Герман Иноземцев. До новых встреч. Всего хорошего. Всего доброго.